Этому рецепту, наверное, сотни лет, а работает лучше современных микстур от кашля. Берем редьку, моем, срезаем верхушку и извлекаем мякоть так, чтобы стенки овоща оставались толстенькими, примерно 2 сантиметра. Теперь заполняем полость медом наполовину. И да, поместите редьку в глубокую посуду, ибо есть риск, что микстура выйдет из берегов. Отправляем в прохладное место часов на 12. Получившийся сок пьем от 4 до 6 раз в день. Детям даем по чайной ложке, взрослым по столовой.